Техника костер. Убираем неуверенность в себе. Перед началом выполнения этой техники необходимо хорошенько расслабиться. Нужно сделать несколько максимально глубоких и медленных вдохов и выдохов. Представьте, что вы на лесной поляне и разводите небольшой костер. Встаньте рядом с костром и почувствуйте его жар. Теперь вспомните несколько случаев вашего проявления неуверенности в себе, которые не дают вам покоя. Это могут быть любые случаи и воспоминания, о которых у вас появляется досада, что вы поступили не так, как хотели. И виной этого послужила ваша неуверенность. Затем начинайте кидать эти воспоминания в костер. Почувствуйте, что сгорая, они уходят из вашей жизни. Почувствуйте облегчение от этого и ощутите, что с каждым сожженным неприятным воспоминанием вы становитесь более уверенным в себе. А сейчас самое интересное. Уменьшите костер в размере и поместите себе на ладонь. Если вы правша, то на левую. Если левша, то на правую. Теперь этот костер всегда будет с вами. Как только почувствуете неуверенность или страх, просто посмотрите на свою ладонь и представьте, что неприятные ощущения сгорают в костре, и вы тут же чувствуете себя уверенным и справляетесь с любой негативной ситуацией.